мой письменный верный стол. Спасибо за то, что шел со мною по всем путям, меня охранял, как шрам, мой письменный вьючный мул. Спасибо, что ног не гнул под нож и поглажу грез. Спасибо, что нес и нес, строжайший зерцал. Спасибо за то, что стал соблазном мирским порог, всем радостям поперек, всем низостям наотрез, дубовый противовес льву, ненависти слону, обиды всему-всему, мой заживо смертный тез. Спасибо, что рос и рос со мною по мере дел, настольных большая ширел, так ширился до широт таких, что раскрывший рот, схватясь за столовый кант, меня заливал, как штранд. К себе, пригвоздив чуть свет, спасибо за то, что вслед срывался на всех путях, меня настигал, как шах, мой письменный верный стол. Спасибо за то, что ствол, отдав мне, чтоб стать столом, остался живым стволом. 1933 год. Бессмертный поэт.